Есть. Есть. Вау, я это снял. Мужики. Центр 5 вызовете? Аби просто сидіти поруч, торкатися долонями і слухати серцем. Торгова марка Коблево, гордість моєї країни, представляє, який заспівані мови кохання у проєкті. Ревитализация. Да. Это глубокое увлажнение кожи дает мгновенный эффект. И Ульяновский, между прочим, только в этой вот клинике здоровья и эстетики, которая 20 сентября всех приглашает, и всем любителям, там, желающим, абсолютно бесплатно будут предложены различные услуги. Ну, ты понимаешь, да, что там будет огромная очередь, а у тебя, пожалуйста, уже есть. Кому вот такую процедуру предложишь? Жене, конечно. Как ее зовут? Анастасия. Настя, привет огромный, давай передадим, у нас время есть. Молодчага. Ну, друзья, всех остальных в ТРЦ «Аквамол» ждем 20 сентября. Начало программы 15:00, код свободный, как всегда. Так что не стесняйтесь. Кстати, дозванивайтесь, у нас тут на самом деле весело, как показывает.